Харе Кришна была в кадре пробу. Харе Кришна. А что вы здесь делаете? Я собираю коренья для своего учителя. Скажите, а какие священные писания вы читаете? Вишну Пурану. Вишну Пурану. Это же для новей, новичков. Сейчас все должны читать Кришна Лилы. Для меня это слишком сложно. Мы вам все объясним. Идемте с нами нет. У меня служение учителя. Харе Кришна Прабу, Моим поклоны. Простите, что отвлекаю. Харе Кришна. Я ищу читание Махапрабу, этого чудесного саньяси. Это мой учитель. Я как раз коренья для него собираю. Джай, пожалуйста, передайте это пожертвование ему. Возьмите это зерно. Спасибо. Прежде чем вы продолжите, можно задать вам один вопрос? конечно. Скажите про бух. А вы знаете, что это за дерево, под которым вы собираете корень? Это дерево? Да, это особое дерево. Омлетало. Дорогие вайшнавы, мы с вами очень удачны потому что находимся сейчас во Вриндаване Трансцендентные обители Господа. Вы слышите? Повсюду раздаются крики павлинов, поют птицы. Слышны звуки святого имени. Каждое место во Вриндаване связано с трансцендентными играми самого Нанды, сына Нанды Махараджи. Например, как это особое дерево, Амлитала. Под ним протекает священная Емуна. А когда-то давно Здесь проходили игры самого Господа Кришны со Шримати Радхарани. Это было очень давно. Но трансцендентные рассказы о деяниях Господа знают каждый во Вриндаване. И они для них являются источником великого блаженства. Кришна! Кришна вернулся! Вашна вы! Кришна снова во Вриндаване! Его видели! Мы вам его покажем! Говорят там Кришна! Посмотрим. Сам Кришна. А, у меня колени. Пожертвования. Мне надо к учителю. Учитель. Да, кри. Да, кри. Это же то самое дерево. Посмотри, как оно сияет. Когда-то здесь сидел сам Господь Кришна и взывал. Радхи, радхи, радхи. Это лучшее место для баджана. Эй, <связывая> Кришна, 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 Кришна. Кришна! Кришна вернулся! Вашна Ваш вы! Кришна снова во врендаване! Вы Мы видели его на воду хоть и закрывается! Три ночи подряд он танцует на главах змея Гарри! Его видно! Конечно, это. Да. Учитель, учитель, а можно я тоже пойду на озеро и хоть одним глазком взгляну на Господа Кришну? Ты же знающий человек, а хочешь видеть Кришну своими материальными глазами? Уходишь от духовного учителя и хочешь видеть Господа? Ты ведешь себя как глупец, потому что наслушался других глупцов. Подумай сам с чего Кришне приходить к Кали. Эти незнающие люди просто ошиблись и теперь понапрасно беспокоят других. Не сходи с ума, сиди здесь. Учитель, Абраман вам вам подношение сделал. Учитель, а я еще вам коренья собрал. Ладно, завтра ночью можешь пойти и посмотреть на Кришну. Вот <quin> <infused Brazilian> достопочтенный Брам, я благодарю тебя за пожертвование. Скажи, а ты видел Кришну? Ночью? Но ну, возрекали, какой там Кришна? Эти невежды принимают лодку за змея Кара а факел за драгоценные камни на его головах. Рыбака же они принимают за самого Кришну. Ты слышал? Но Кришна действительно вернулся во Вриндаван. Какой Кришна? О чем ты говоришь? Ты же Саньяси. А значит, ты сам Господь Нараяна. Вишну, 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 Вишну. Как можно простую Дживу называть Кришной? Обычную Дживу нельзя. Но ты ведь необычная Джива. Твой облик говорит о том, что ты никто иной, как сам сын Нанды Махараджи, хотя золотое сияние, исходящее от твоего тела, скрыло изначальный цвет твоей кожи. Ты, сам Кришна, Верховный Господь, который пришел и дал миру Харинаму. Увидев тебя один раз, даже Чандал Самый низкий из людей начинает повторять Кришна. И обезумев от любви, танцует в духовном экстазе. Он получает возможность освободить весь мир. А я хотел оставить тебя. Ты самая милостивая воплощение Господа. Ты проливаешь милость на всех и каждого. Ты даешь Любовь к Богу не требует ничего взамен. Твои игры безграничны и непостижимы. Харе Кришна!